В'ячеслав Константиновський, український бізнесмен, мультимільйонер, народився 11 листопада 1960 року в місті Києві. Має брата близнюка Олександра. Деякий період прожив в Сполучених Штатах, і ряд ЗМІ пов'язували його та брата у зв'язках з тамтешнім криміналітетом. Являвся співвласником холдингу Київ-Донбас, компанії Київ Донбас Девелопмент Груп, мережою ресторанів Позата Хата і «Карт Бланш». Після революції гідності продав власний Росройс та став добровольцем БАТО. В кінці року обраний народним депутатом по округу в місті Києві. Громадський рух без парканів завітав гостів до конче Сьогодні ми навідуємося в місце, де. Найбільше проживає чиновників на один метр квадратний. Хочемо в гості завітатися до народного депутата пана Константиновського. Молодий політик прийшов владу лише ось тільки рік з останніх виборів. До цього обіймав приватний бізнес. Він досить легко вчора погодився. Саме в парламентській залі ми його зустріли і домовилися сьогодні на ранок. Зараз дев'ята година ранку. Тож подивимось, як дотримується своєї обіцянки. Народний депутат. Хочемо так само переконатися, що ті гасла, які ми бачимо в соцмережі, а також з екранів телебачення, підтвердяться зараз в надії і дійсно він покаже, наскільки він відкритий. Юля поїхала. Так в неї змінилася охорона повністю. Ну, ось ми під'їжджаємо вже до будинку В'ячеслава Константиновського. за нами виїхав, не знаю, хтось можливо з працівників його. Ні, що? Ми... для нас це вже не перший раз. Не перший раз, вони нас навіть знають охорона. Чоловік чекає, да? так? Так, ну. Та незвичайно. Ну, Просто турбується. Любий бус, сидиш з стрітелем і знімаєш уходів їжу. Та звичайно. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. А ми до пана Вячеслава. Будь ласка, приходьте. Так? Ви хвилинку почекайте, він зараз. Добре. Дай-ка, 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 дай, дай-ка, дай-ка, дай, ка дай ка дай ка дай ка дай я дай ка поле тренируюсь. дай ка Я, раз. Раз. я, думаю, Добрый я раз.

Недавно только купил, теперь еще маленькая. Это кто? Это вы такие собачатые? Я. Это моя любимая, моя личная собака. Со мной спит. Давайте, расскажите нам трошки про ваш моеток. Моеток. Да. тут проживаете? Ну, я купил его где-то лет, наверное, 13-14 назад, когда здесь еще ничего не было вообще. И по сути так уж, так? Везде ну, вообще ничего не было, ни, ни одного дома не было. И вот года три он там пока там построили, пока... Ну, дома уже где-то, я думаю, лет наверное, 10. За сколько купили? 9. Тогда было сколько? Здесь 25 или 23 сотки в ну, собственности. Ну да, было, по-моему, одна или две тысячи долларов в сотка. Сатка. Ну, в те, в те годы. Это сейчас там 20-30 говорят. Ну, кто продает, говорит больше, кто покупает, говорит меньше. Ну, вот у меня мое это 25 соток. Ага. Вот, а дальше, ну я же не имею права дальше строить, дальше 100 метров до берега это, трогать ты не можешь, то есть у меня в аренде. То аренду ага. я плачу тогда, когда еще вообще никто про аренду, все считали, что надо, под... и так оно наше. Тут а? ничего не было, вот это все мы садили, ну, деревья, вот эти, вот эти старые, ну, знаю, Да, я все, да. Угу. Я. А вот это что мы проходим мимо? Это такая как колыба. Ну выходите, только там собака родила. А, там еще одни Да нет, ну, он у нас большая, видите, он. Она только, только щенков родила, видите. Угу. Так ага. Ее затащили бы, что делали операцию и это вот. Вот это, всегда. это так, зимой тут угу. ну, как беседка такая. Угу. Это тут вы сами проживаете? Ну как, жена, да, ребенок, родители при, приезжают. Ну, а mm. в основном только вы с дружиной? Да, И... да, да, да. Это бассейн, я так Это бассейн, летний, да. Это баня. Баньку часто себе... Там времени нету, редко, честно да. говоря. Ну, зимой чаще, летом. Ну, я много уезжаю, а маленькая такая нам. А отключать. дома как бывает? Да, а дома. Вы... Ну, утром, ну, когда я до парламента я до трех часов пока потренируюсь, пока там свои дела тут сделаю, и потом еду там уже там, по делам в город. Сейчас мне приходится вставать в 8 часов утра. У меня реально это каторга. Это, это вот эти получается 100 метров, которые я нельзя... Вот начинаю заснуть. вот отсюда вот это 100 метров, которые трогать нельзя так, в принципе, кожаным тут. Кто? Ну, я не знаю, кто в нашей линии, да. Потому что дома нам строил мой отец, он такой старый строитель, и он просто не дал. честно, uh -huh. если бы не он, может быть, мы бы с дуру замахнулись бы. Но он просто сказал, я вам не дам там ближе строить, uh -huh. и все. И поэтому вот эти три дома, это моего брата и дальше моего друга, наш э, отец и поэтому они все стоят точно за 100 метров сколько вот стоит по деньгам жить в кончезаспа сейчас наверное дешевле чем там три года назад но конечно здесь земля дорогая ну, земля дорогая и вот эта вся разница между конче заспа и, и, и всем остальным потому что если ты построишь дом условно где угодно, тебе надо платить за газ, тебе нужно этот дом содержать, и, ну, это одинаково, да, uh -huh. из какой-то дом построишь, ты можешь построить там, не знаю, маленький дом, большой дом, деревянный, это, это уже не зависит от кончезаспы, ну, кончезаспли, это, конечно, для меня, для меня дорогая, но вряд ли сейчас там что-то можно купить за 20 тысяч, э, ну, говорят, сотка. дешевле сотка. Да. Многие, вот, я не понимаю, что эти будут все прокуроры делать с чемоданами денег. Ну, вот я дайте, вот я не знаю, куда с куда с ним, в банк с не придешь но они еще, может, это не поняли. Ну, может, по мелочам. Ну, но... вы не складуете взагалі. Ну, вот это надо подумать. Ну, просто я не знаю, что они будут с этим делать. Я был во Франции, и мне рассказывали истории, как бегают какие-то наши бывшие соотечественники и пытаются положить 100 миллионов долларов в банк. На них французы смотрят, ну, как на ну, сумасшедших. А -а -а. И Они говорят, ну хорошо, мы прям, ну объясните, ну, откуда, должно же даже нож должно, ну ты можешь положить тысячи долларов, там, ну в Европе, допустим, там, ну потратить. А -а -а. Но даже если ты потратишь 10, тебя, тебя спросят. Mm -hmm. Давайте, заговорили, У нас же є декларація, ми yeah. можемо з'ясувати. Yeah. За 14 рік, в цьому році ви подали декларацію 15 мільйонів, mm -hmm. майже 4,96 тисяч. Mm -hmm. З них дохід від відчуження цінних паперів та корпоративних прав це на 12 мільйонів 960 шістдесят. Mm -hmm. Але якщо проаналізувати, от ми просто подивилися по декларації за 2013 рік і за 14 рік. Також є. Вказана графа, де є вклади в банках, цінні папери, інші активи, які перебувають власниці декоранта, а також власниці сім'ї. Yeah. І в принципі, у вас там нічого не змінилося, як і у вас, як і у дружини. І... Ви мене вже запутали, <плес> ви, <плес> мене вже, я вже ну, потеряв ну, за цифри. Ну, ви ну, мені ну, <плес> ну, просто щоб, без цифр, щоб <плес> я зрозуміл, откуди взяли з дії? Ні, саме продали. Что продали? Ну это надо моего богатого, потому что ну, я был, я был где-то в каких-то там компаниях. Во-первых, мне нужно было ну, по закону выйти из этих компаний. Mm -hmm. Первое. Второе, ту машину, которую я ну, обменял на то. мне нужно было тоже оформить ее официально. Mm -hmm. То есть я-то ее отдал, да. Это вот про Рыссирой. То есть мне пришлось mm -hmm. заплатить налоги и официально ее... Продать. Ну, повідомлення, у мене очень гарна була, я думаю, що це просто я не можу об'яснити, я не спеціаліст. Ну, якщо ви захотіли, я можу набрати, он вам об'яснить. Ну, я, я від рухомого нерухомо мене, тут зрозуміло. Тут що це було 2 мільйони 500 тисяч. Тобто, десь... Це, навірно, з да, приводу депозитних коштів. Uh -huh. У Вас в цьому році збільшилась досить суттєво кількість коштів, які є на рахунках в банку. В uh -huh. uh -huh. 2013 році вони складалися. 126 миллионов, ну там с хвостиком. А, а ну, ну, тоже надо спросить у бухгалтера, потому что там были там ячейки. Ну, смотрите, наша сегодняшняя банковская система, я бы хотел держать деньги в банке, все. Но вы видите, что происходит с банком. Я вам так, в общем скажу, что наша компания, два основных бизнеса, на которых мы заработали. Это первый, это был продажа индекс банка, Uh -huh. Это в 2006 году банк был подан за 275 миллионов долларов. Ну, там было несколько партнеров, все так вот. Дальше мы инвестировали, мы э, создали девелоперскую компанию, которая была размещена на лондонской бирже, была ее оценка. 150 миллионов долларов. Оттуда все журналисты пишут, что у нас 300 миллионов, 200 миллионов, но в итоге эта компания была продана за 16 миллионов. Это все есть в интернете, там, официально. Сколько вот по вашим, ну, в этом же году придется писать в декларации не только те деньги, которые на счетах, но и наличные там, ну, все-все-все сбережения, все ценные так бумаги. Так вот это они, это, так, это, так мы и писали, да. Вот сколько их? На, ну, вот… Ну, вы вот, хотите, чтобы я не, ну, Приблизительно вот, во сколько? Вот, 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 вот приблизительно сколько набер, с... здесь ходят же и наличные. На листе, вы, какие там складывают по мне рейтинды и да. там рейтинг Forbes думаю вы Да гораздо но смешно. для меня ну это но ну, это... Ну, ну, вот по вашим подсчетам сколько у вас владения сколько вот есть... все ваши владения они здесь вот это включает и наличные тоже то есть это вот получаете 52 по моему миллион, э, миллиона да вот как да, последние, да, да? вот это и есть <къех> наличные они могут быть и на счетах <къех> и в на, виде наличных Земельный участок. Их три у вас 500 квадратных метров, 2147 квадратных метров, 11 331 квадрат. Значит, у меня дом мой один, да, но по правилам сюда даже включили. У меня дочки, которая там 34 года живет в Америке. Мой бухгалтер, который я думаю, что так никто не включил. Он даже включил ее дом, хотя она со мной не живет, у нее свой муж и так далее. Но в принципе, это считается связанные лица. Это и ваш будинок, на вас зарегистрирован? Этот не да не наверное. Этот мой, да. Ну, надо точно проверить. А этот сколько квадратных метров занимает? Ну, может, 600 с чем-то даже. 600 занимает. Да. Квартира 85 квадратных метров в Киеве. В Киеве, да. Квартира, которая находится в семье декларанта. Вот 87 квадратных метров, 131 и 106 квадратных это за метров. За это, это 131 и а, 106. Это, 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 наверное, дочки, да. В, одна в Америке квартира. там. Ну сюда позвоните, пореестрували. Вот ну вот как вот как по книге положено, что сюда включили, это можно было все не включать. В принципе, вот если посмотреть другие декорации, то их можно было вообще не включать. Потому что я в этом доме никогда не был, это дом моей дочери. Но она считается моим связанным лицом. По транспортным средствам мы видим, что Toyota Land Cruiser Mercedes Benz s 600 Rolls-Royce вы продали. Продали Range Rover, то есть ничего. Не изменилось. Ну, ничего не изменилось. E, мотоцикл также остался. Остался, надеюсь. Ведомости про финансы забывязаны. У вас тут ну, большая велика сумма задекларована, потому что большинство чиновников и депутатов вообще ставят прочерки. У вас за 13 лет 39 миллионов. Тут есть 78 миллионов. А тут 78, тут то в два раза больше. Ну, наверное, там может по кредитам, там, наверное, по кредитам проценты какие-то там. Нет, сейчас, mm -hmm. я, я вам скажу честно, я не готов. Я даже не знаю, сколько рестораны торгуют. Я говорю, не посылайте мне, потому что я не в состоянии это все переварить, мне хватает парламента. Mm -hmm. Я могу вам сейчас по любой цели, я могу позвонить и 3 минуты вам ответят. Я просто не готов сам отвечать Просто интересно. Сейчас, на самом сейчас, деле, сейчас. потому что. Нет, ну, РД... мне, я бы кредит. я вам скажу честно, мне самому интересно. Плин, слушай, ты мне скажи, я вот только раз разговаривал с журналистами по поводу декларации. А что? что такое финансовые зарубежные декларант, это и вытраты, у меня там сколько-то там, 39, Тут 39, 39 миллионов, а за 2014 78 миллионов, что это такое? А? Ну, ну, ну посмотри, ну, перезвони мне, давай. Да, шестой раздел там. Да. Я считаю, что надо радоваться. Чем больше человек указывает декларации, да. Значит, если он не полный, ну, Потому что идет, он значит, он должен быть готов, что, что у него спросят. Конечно. Значит, он должен быть готов, что он скажет, должен объяснить, что он заплатил налоги. С чего начинался бизнес? Вот Ваш, ну, с братом. <как> Звідки заработался первый миллион там, скажем, вот так. Ну, знаете, вот, вот это у моих такое впечатление, что миллион должен быть обязательно, он, он может быть, не одного, может быть, сразу несколько. Mm -hmm. ну, ну, я вам могу сказать, вот я как-то недавно мы вспоминали. Как ну, капитан? Ну, сначала мы привозили, там, в начале 90-х машины. Тогда можно было купить машину за 10 тысяч, продать за 30. Mm -hmm. Ну, допустим, да. В то же время квартиры стоили, допустим, там, 3 тысячи долларов, там, 5 тысяч долларов стоила квартира, которую можно было сдавать, там, за тысячи долларов в месяц. То здесь ты мог купить квартиру, условно, и буквально там за полгода вернуть деньги. Так же сама машина. То машина там сколько? Ну, машина шла, две недели, допустим, машина шла из Америки, там на Украину. Вы специализовались, напевно, на самых. На ну, сначала мы, мы специализировались на всем. Машины мы сами их гоняли. Было ну, опасно, тяжело. Мы пригоняли. Ну, Продукты я ящики выгружал. Вот это никто не помнит. Знаете, он у кого-то что-то забалов. А когда здесь я ящики таскал по магазинам, а в... никто не не вспоминал. А если вы прожили в Штатах? Ну, так плотно лет 6. Мы находимся возле вашего дома, а с вашего разрешения, если пригласить, то мы покажем. Ну, меня, честно говоря, ну, ну, дом это дом. Знаете, там, это мы мне нечего прятать, захотите, захотите посмотреть, ну, снимать просто не, не очень. Тут ничего такого. Так вот это нужно и показать. Ну я понимаю, ну, это уже, понятно, это уже оправдываешься, знаете. Не, это уже иногда не, не, не не кулишки. Ну вот кухню хотите посмотреть. Давайте. Все, правда, все, дело сделано из, на Украине, все дерево на Украине сделано. Тем Тю более, да? мы Это а да. же политика, тут ну, да. на, на публичную такую ну, службу. Да. Ну, трошки тут... -то трошки торпеды. Да. Это кухня, да. да. Кто твое? В основном, не, я я, я, я знаю, я утром там сырники ем, и мне, я дома почти не ем, потому что ну, просто нет времени. Угу. Ну и надо бывать хоть в ресторанах, иначе даже не будешь знать, что ну, в ресторане. Я, ну я редко, а ну, думаю, ну бывает, кушаю, но не так часто. Ну у меня э, женщина готовит, которая там сидит за домом, убирает. Mm. Читаете книги? Ну сейчас меньше, раньше читал много. Ну, это еще наш дедушка собирал, вот, еще книги еще такие, с советских времен. Если бы ну, вот у меня было абсолютное доверие, допустим, власти, может быть, я бы сказал бы, да, наверное, я что-то не понимаю, надо прислушаться. Но если я вижу кадровую политику, которая сегодня, да, у нас господин Шокин до сих пор генеральный прокурор. Это человек, который вырос из этой системы и не может быть другим. А вы не голосовали за а, После этого я как раз это был один из основных, почему я вышел из фракции. Потому что меня уговорили, меня сказали, что так нужно, что есть какие-то взаимные это компромиссы, что есть э, Забовязывание что вот мы много чего хорошего благодаря этому сделаем, потому что нужно, то есть, что никто толком не объясняет. Вот надо сейчас, да. И я поддался, скажу честно, и очень об этом жалею. За себя а я могу отвечать, я могу, я лучше не голосую, вот я сейчас много вообще не голосую. Я там, где я не понимаю, я не голосую. Вот, вот, это самое такое, как знаете, как вроде врачей. Не навреди. Вот. Вместо того, чтобы там утром заниматься спортом, там, да, заниматься там своей семьей, там, бизнесом, я хожу на работу, да, и, и я там не ворую. Ну, поверьте. Мне. А что делаете, кстати, с зарплатой? Сколько получаете? Зарплата у меня же мой округ, это Подольский район, у нас там есть дом для детей глухонемых, и я зарплату туда перечисляю. Спасибо вам. Интересно с вами разговаривать, конечно. Спасибо за такую открытую ну, разговор, приятную. Мне тоже приятно. Я следую за вашей передачей, да. молодцы. <музык> да, вы хорошее дело делаете, пускай чтобы они хотя бы не расслаблялись.